Слушай, я думаю, зря мы отправили Уно на поиски Шокера. Но в то же время я чувствую, что с отцом ему будет безопаснее, чем с нами. Я согласен с тобой, Фелиция. Маленькому же ребенку нечего бродить с нами по незнакомым местностям. Тем более, я потерял своего наставника и предводителя. Так что нам деваться некуда, кроме как бродить по свету и искать приключения. Безусловно, вы сделали правильно. И Фелиция верно сказала, маленькому же ребенку нечего бродить за взрослыми лошадьми по незнакомым местам. Тем более, Фелиции надо овладеть этим загадочным мечом. Кстати, я забыла представиться. Меня зовут Селена. Я живу здесь недалеко. Мы бы могли отдохнуть там. Разумеется, если вы хотите пойти со мной. Да, безусловно, вам покажется это дикостью, что вы идете с незнакомой лошадью, неизвестно куда и неизвестно по каким землям. Так что я вас пойму, если вы не согласитесь идти со мной. Oh, give me love, my. Oh, give me love, my. Oh, give me love, my. Give me love.